Желаю вам счастливыми быть! С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов? Раздел «Агрессивный собеседник». Обратите внимание на этот жест. Правая рука от локтя до запястья покоится на какой-либо горизонтальной поверхности. Левая рука полусогнута, напоминая паучью лапу, и опирается кистью на стол или на ляжку. Туловище отклонено вправо. Весьма примечательная поза, которую можно встретить очень часто. Она производит ложное впечатление, располагающее к общению. На самом деле это агрессивная поза, при которой человек не дает собеседнику увидеть свои бумаги. Совершенно очевидно, что данное положение тела служит предвестником бесплотного диалога. Замечали ли вы такую позу? Подпишитесь на канал и будете иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять собеседника, а не его слова.